Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня я хочу приготовить вот такой вкусный и аппетитный рецепт. Это один из моих самых любимых рецептов. Ну что, давайте готовить! Итак, у меня есть вот такие два больших кабачка. Я пообрезаю с двух сторон, очищу кожуру и натру на крупной терке. Готово! Вот такие почищенные два кабачка. Сейчас взвесим, чтобы знать точную пропорцию для муки. Итак, включаем. 92 грамма минус. Здесь у меня 620 грамм. Весы убираю в сторону. И теперь буду натирать на вот такой крупной терке. Срединку я буду оставлять, вот эти косточки, видите? Это я обрежу и только мякоть натру. Если у вас молодой будет кабачок, то вы можете прямо с косточками. Ничего страшного, и даже с кожурой. Она не будет горчать. Вот, вот это убираю в сторону, нам это не нужно. И теперь кабачки имеют... Большое количество воды. Я сейчас ей сразу отожму. Беру кабачки и выдавлю. Отставляем пока что это все в сторону. На мое количество кабачков понадобится 150 грамм муки пшеничной. Добавляю. Теперь два куриных яйца. И второе. обязательно посолить, поперчить, чуть-чуть куркумы для красивого цвета, два зубчика чеснока и два зубчика еще чеснока понадобится для соуса. Хорошо все перемешиваю. Я обожаю этот рецепт, моя семья съедает его за 5 минут, это очень вкусно. Видите, без воды, Кабачки выжаты хорошо. Хорошо перемешиваем. Вот такая получается смесь. Вот, все хорошо держится. И теперь можем ставить на плиту. Разогреваем сковороду. Сковорода разогрелась. Добавляю подсолнечное масло. Так, здесь у меня все готово все держится хорошо еще можно по желанию добавить измельченный лук будет очень вкусно но я делаю с помидорками вот увидите получается вкусный рецепт и всем нравится вот такое получается и сейчас будем первый блин делать немного прикрутить и вот такими небольшими блинчиками я буду обжаривать до золотистой корочки распределяем все тоненько обязательно нужно делать это обратно вот так в семью так, все, этот есть. И пускай жарится. Пока будет жариться первый блин. Посмотрим, будет это комом у меня или нет. Я буду нарезать помидорки. Куда же без них в этом рецепте. У меня здесь три помидорки. Две маленькие и один средний. Я нарезаю кубиком. Так, смотрим. Хорошо держится. И переворачиваем. Вот так. Первый, блин, есть. Смотрите, все хорошо поджарилось. Я поставила второй. И теперь делаем вкусный соус. Здесь у меня 5 столовых ложек майонеза. Можете еще сделать со сметаной, один к одному, например. Я делаю с майонезом, добавляю сюда чеснок. Здесь 3 зубчика. Обязательно укроп. И хорошо перемешиваем. Хорошо перемешали. Немножечко добавляем соли и черный перец. Чуть-чуть, можете и не добавлять. Вот теперь соус готовый. Здесь у меня на подходе уже второй коржик. Промазываю первый. И так делаю со вторым. В середине тортика, если его можно так назвать, будет свой помидорок. И промазываю буквально вот одну столовую ложку. Этого будет достаточно. И последний коржик. Готово. Вот такая получается красота. Очень вкусно выглядит, аппетитно. И последняя, значит, осталась ложечка. Размазываем, но не до конца. Вот так, только на серединку. Чуть-чуть вот так. И осталось помидорки. Вот такой получается кабачковый тортик. Один из моих самых любимых рецептов. Мне будет очень интересно, если вы напишите в комментарии ваши рецепты из кабачков. Возможно, один из них мне понравится. И я приготовлю в следующем видео, если вам будет это интересно. Вот такой получается тортик. Я пойду кушать. А вам спасибо за просмотр. Пора кушать вам. Всем пока!